Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня мы получили посылочку, и у нас порты должен быть. Давайте. Пакетик небольшой, в принципе, пришло все. Тогда вот такой вот. Угу. Так, у вас в пакете пришли такие вот порты. Тут их должно быть или 50, или 100 штук, я уже точно не помню. Я сразу взял 100 должно быть, по-моему. Если есть какие-то вопросы по качеству, по цене, все, задавайте в комментариях. Ссылка будет в описании на них. Все, всем пока.